Сегодня мы узнаем правду, откуда берется кетчуп. Давайте посмотрим сюда. Вроде бы ничего необычного, да? Но мы заметим это, когда она будет петь. Можно подумать, что это какая-то лава или кровь, но нет, это не то и не другое. Можно подумать, что это какой-нибудь не кетчуп, а какая-нибудь томатная паста. Но нет, это кетчуп. Получается, люди приходят, собирают сопли, чехарды и продают их в магазине.